Перед началом видео прошу подписаться на канал. Я хочу добить 1000 подписчиков до года. Ну ладно, мы начинаем собирать грибочки. Надеюсь, мы что-то найдем. А то что-то как-то в последнее время холодно. Я нашел навозник гриб. Это вроде бы какой-то книжный гриб, как мне написали в комментариях. Но мы их не будем собирать. Вот такие вот красивые. У нас первый гриб был, который мы взяли. Это волнушечка вот такая вот красивая. Ну, первый благодатный гриб за эту грибалочку. Вот такую вот. Кстати, нормально, я думаю, старый вообще. Вот такая подбязь. А месте, где я раньше нашел красненький, где видео очень сильно хайпануло аж на 10 000 просмотров практически, мы нашли грибочки. Вот один подосиновичек. Такой вот белая ножка. А тут еще один. Вот такие вот красавцы подосиновички. Смотрите, что я нашел. Смотрите, какая красота, блин, неземная, блин. Такая вот подосиновичек. В общем, такая вот не старенький, вот такой. У меня тут масленок вот такой вот попался, небольшой. Такой вот. Вроде бы даже чистый. Блин, видите, что мама нашла? Целых 4 красненьких. И вот лисичку. Такая вот красота. Спустя 2000 лет мы наконец-то не попались грибочки. Что-то в последнее время они стали все куда-то с подбезочки. Такой вот, ну не знаю, брать, не брать. А этот что у нас? Ну это я возьму. Это, ну, не знаю даже. Ну, хотя не буду брать. Смотрите, сколько красных мама нашла. Вот, тут такие вот сошущие, там старенькие, такое вот. В общем, вот так вот все хорошо. А у меня вот столько. Немного. Но еще тут для костра на себя. Сейчас, скорее всего, его будем делать. Мама нашла вот еще что. Просто зашла на 5 секунд и вот. Продолжаете вот такую шляпку от черноголовика. Вот. Так вот красивенькую. Вот. Вот зажгли сейчас. Зажжется и начнем жарить. Возьмем, Вася пожарит. Мы тут будем сейчас булочку, грибочки жарить. Не один грибочек ради эксперимента. Ну что ж, пробуем. Грибочек наш. Такой вкусненький. Вот внутри, беленький. Так, на. Теперь будем пробовать такую вот булочку. Вкуснее, чем гриб. Блин, упал. Ну. Смотрите, следы кабана на песке мы нашли. Ну туда вот пошел. Реально, кабани следы. Папа подумал, что это сначала маховик сломанный. Он в этой вот дырке вот так вот сейчас засунул вот так вот шляпка торчал. Ну, а это оказался вот такой вот подосин. Вася нашел свой самый первый гриб. Это вот такой вот маслек. Правда, он сначала пнул. В последнее время в последних наших грибалках вообще нету. Ой, лисичек мы не находим практически. А мама вот столько вот нашла лисичек. Ну и подбязик небольшой. Смотрите, кого мы поймали. Это какая-то непонятная птица, не знаю, кто это. Но мы ее сейчас отпустим, если что. Ну все, мы ее сейчас отпустим. Скорее всего, она просто обожралась ягоды сейчас пьяная, либо она врезалась в дерево. Мы сейчас ее отпустим. Дай. Да. Ну сейчас она мне немного шок пройдет и все. Все, надеемся. Пьяная, блин. Пьяная птица. Еще такого никогда мы и не встречали. Ну все, давай. Они не забродили. Почему они забродили уже? Давай. Держись. Руками не трогай. Ой, так давай. Я сейчас помогу. Вот она. Да ё-моё, ты куда убегаешь, блин? Вот. Ну ладно, все. Давай. Да ё-моё, хоть падайте уже. Вот. Короче, вот сюда вот положу ее. Вот. Отдыхай. Еще мама поймала жабу. Вот такую жабку. Вот.
долго ничего не попадаешь, вот попалась только сейчас белоголовый. Сегодняшняя грибалка подошла к концу. Я думаю, мы вообще сегодня не найдем практически никаких грибов, а мы нашли аж 2 корзинки. Ну ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем удачи, всем пока. С вами был Леха, еще увидимся.